Всем привет! Тема сегодняшнего видео будет вот такой вот усилитель звука. Собрал я его на 5 транзисторах. Вот схема. Выходные транзисторы я поставил в железном корпусе КТ-818-19, КТ-818 в железном корпусе. А, Б, в принципе, тут написано АМ. Ну, короче, ставьте в железном корпусе и все. Вот. Схема питается то есть питание от 20 до 27 вольт. Ну, в принципе, и все. Кто хочет собрать, собирайте именно по этой схеме. Здесь детали в основном недорогие. У кого самое главное, что нужно выходники поставить в желез на КТ-819, КТ-818. Потому как раньше я ставил там разные другие, а оно не то. Вот сейчас я включать громко не буду, потому как радиатора нету. Ставил я хотел с радиатором, но радиатора хорошего нету. Там какой-то калечный коряга. Оно так некрасиво, вот вообще некрасиво. Вот как работает. Громко я включать не буду. Вот. Поиграл несколько секунд, но транзисторы практически даже не нагрелись. Вот схема. Я же говорю, кто хочет собрать, собирайте именно то, что здесь я нарисовал. Все. Что нарисовал, что начертил. Главное, что поставить выходные. В основном я ставил другие выходные, был звук не тот. Самое главное поставить в железном корпусе. У многих они есть, даже многие спрашивали раньше. Вот, собирайте. Всего простой, ранее его вылаживал такой усилитель, но на других транзисторах не так хорошо играл. На этом все. Понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь. Всем пока.